минимум, потому что в Донецке при развале союза, скажем так, становилось правление бандитских группировок, а в Луганске это были все те же комсомольцы, и это дало свои какие-то результаты. Если Донецк даже в индустриальном плане как-то продолжал развиваться, то луганцы 20 лет просто грабился, и Говорить на этом фоне о каком-то развитии достаточно сложно. Но, тем не менее, как бы мы пытались адаптировать действительно ту культуру, которая там так или иначе происходила. А, к тому же в плане творче творческого потенциала у нас два института искусства и культуры было откуда черпать, и талантов как бы, было достаточно много там выужено. Что мы сделали, чего не сделали, ну, в своих человеческих силах мы сделали, что могли. Мы не обладали тем огромным э, потенциалом, той возможностью вкладывать в умы людей что-либо. То есть, если бы у нас было свое телевидение, возможно, мы сделали намного больше. К сожалению, наше Луганское областное телевидение принадлежало регионалам.